Общий хоровод становимся. Делаем змейку. Присоединяйтесь к конец змейки. Гости к змейке, ловите новых участников. Люди новые, присоединяйтесь к нам. Нам надо много участников, иначе мы не сможем так близко стоять. Вы получите от него много пользы, если присоединитесь к нам. Мы сейчас будем делать хоровод на очищение. То есть мы встаем, как у нас очищающий хоровод ведется против часовой стрелки. Сейчас мы пойдем против часовой. И в этот момент вы думаете о том, от чего хотелось бы освободиться. И идем мы быстро, для того, чтобы изменения в жизни произошли как можно быстрее. Итак, в левую сторону побежали. Побежали в левую сторону против часовой стрелки. Право, извиняюсь. Побежали все вправо, быстрее, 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 быстрее. Не останавливаемся, не останавливаемся. Потом засекрывай снаряд. Быстрее, быстрее, быстрее. Все, все, быстрее, быстрее, быстрее. Сядьте. Побежали. Дай-ка я это, ну, Москву. Ты пойдешь с мамой? Держись крепко. От всего старого мы освободились. Загадываем новые желания, светлые мечты. За мир во всем мире, за счастье, за любовь, за гармонию, за деревню мира. Взаимопонимание. Что еще? Дорогие друзья, Еще хорошего. Все, что желаете, все, что было, светлые мысли, самое главное, были. Ну, ребят, давайте. дорогие друзья, Слух. давайте сейчас подумаем о всем, что произошло до сегодняшнего дня. Что произошло сегодняшним днем.
Какие вы испытывали чувства, какие эмоции? Что из этого было радостным, добрым, приятным? Какие намерения вы отпустили сегодня в этом костре, и они сейчас улетучиваются в небо, и их больше в вас нет? Если кто хочет, может присесть. Давайте посмотрим на этот костер. Давайте напитаемся его теплотой, его энергией. Отдадим ему все, что хотелось отдать. Ну что, дорогие друзья, это был самый длинный день в году. День солнцестояния. Мы желаем вам, чтобы все и всегда были вместе. С праздником вас, друзья!